Приветствую вас, пользователи сайта Drom.ru. Меня зовут Алиса, мне 21 год. Я самая юная участница с Дальнего Востока, и мне посчастливилось попасть в десятку лучших. Я родилась и выросла в Владивостоке, веду активный образ жизни, люблю путешествовать по краю на машине. Моей заветной мечтой всегда было проехать всю Россию. Я понимаю всю серьезность данного мероприятия и возлагаемые на меня обязанности. Меня не пугают трудности, с которыми придется столкнуться в пути. И поэтому принять участие в данном автопробеге должна именно я. Рассчитываю на ваши голоса и поддержку. Спасибо за внимание.